Здравствуйте, коллеги тягуоноводы. Вот смотрите, собираюсь менять двухмассовый маховик. Пришел к выводу, почему его менять. Двигатель холодный, не прогретый. Это датчик уровня масла мне тоже надо менять. Вот сейчас по форсункам, по Polarfis увидите расколбас. То есть они не могут отрегулировать. Так, и сначала смотрим. Вот. Жидкость охлаждающая 18. Масло, но это глюки 31. Там не может оно быть 31. То есть это датчик под замену. Вот сейчас услышите какой-то расколбас. Не знаю, будет понятно или не будет. О. Аж даже отдает. То есть когда движок прогревается, весь расколбас уходит. Вот по форсункам смотрите. Хрен знает что в беспорядочном положении. Возьмешь, газанешь, расколбас уходит. Как только начинает до 50 и выше прогреваться антифриз, все в норму уходит. Там меньше единицы 0,5 на нагрузке, а то и до 0. А так вот он, электроника двигателя, не может выровнять из-за того, что колбасит двухмассовый маховик. Поэтому вот с чего начинается позыв к замене двухмассового маховика. Вот. Форсунки все заменены, то есть на форсунке грешить смысла нет. Ну, плюс еще вскрытие покажет, какие люфты у двухмассового маховика. Все, если нужно будет, видео сниму, но скорее всего буду делать просто запись на драйве. Поэтому посмотрим. То есть вот сейчас вот такой расколбас, чуть-чуть газанул. Вот расколбас проходит. Вот уже почти все. Уже почти меньше единицы. И уже грохот уходит. Потому что сейчас уже жара поперла. Вот видите, в гараже 21 градус. Вот, а изначально были небольшие толчки, как я его купил, пробег 140 тысяч, только небольшие толчки, когда уже осень, когда уже мороз начинается, вот так тык-тык-тык-тык-тык-тык. То есть я так постоянно ездил. Вот сейчас уже, тогда был пробег 140 тысяч, сейчас 250 тысяч. То есть родной маховик проходил 252 тысячи. Я считаю, это достойно. Ну, плюс еще вскрытие покажет, какие у него будут люфты. Все, до свидания, пока.